Здравствуйте, уважаемые подписчики. Сегодня начало не совсем обычное. У нас прям снег, и такого вот вообще, в принципе, не помню, чтобы в обед, ну, не в обед, даже где-то, наверное, в 15 часов почистил снег, а потом вечером, сейчас уже часиков 9, вот, мне пришлось опять все это расчищать. Снега прям, ну, очень много. Тут уже и слой какой. И, в принципе, это вот я побоялся, что утром будет проблема с выездом, поэтому пришлось чистить, потому что утром на работу, и как-то, если вдруг я где-то здесь застряну, хоть и проходимость машины неплохая, но застрять могу, а опаздывать ни в коем случае нельзя, потому что человек 20-30 тебя на работе ждут, нельзя, как-то некрасиво, вон там фарки-то, глазики моей машины-то сияют, поэтому вот так вот. И это деревенская жизнь. Иногда приходится и 2 раза в день разбирать вот эти сугробы. Расчистил тропинку, потому что иначе по-другому к животным не пробраться. А вот такой уже слой, тут еще глубины, наверное, 35-40 сантиметров, поэтому для нашего региона это, конечно же, дикость. Очистили, расчистили. Вот. Все говорят о том, что где наши животные, показывай, как дела у собак, у козочки, у курочек, как там кролики, потому что стал снимать тематические ролики, но не всем это нравится, потому что узкую направленность роликов-то не все любят. А вот обозревать животных ежедневно, с их проблемами, с тем, как они живут, как питаются, это любят все, потому что огромное количество у нас таких диванных критиков, которые живут в квартирах, которые не могут себе завести животных, но любят изо дня в день наблюдать за тем, как дела у наших животных. Собственно, ради этого мы и завели этот канал и показываем это все изо дня в день, рассказываем, как дела, что нового. Вот, поэтому, да, периодически буду снимать такие тематические ролики, именно о том, о чем просят, потому что очень часто вот те ролики, которые я снимаю тематически, они именно по вопросам, потому что народ разный на канале и по-разному, конечно же, тоже задает вопросы и спрашивает. Кому интересны собаки, кому интересны курочки, кому козы. Изначально задача такая стоит, чтобы действительно канал был разношерстный, потому что я и сам занимаюсь разным, поэтому вот это считаю тоже таким определенным преимуществом, потому что увлечения разные, и в целом люблю и собак, и кошек, и птицу, поэтому таких же подписчиков и единомышленников хочу видеть на своем канале. То есть, как говорят, какой сам, такие у тебя и друзья. Наблюдаю ежедневно за вот этой вот засранкой. Она у нас пока одна из единственных, кто еще не бегала к мальчику. Вот, и переживаю, что пропустить могу, потому что не совсем понятно после первой гульки там-то уже так легко не различить. Вот. А сейчас никого так как тест, как датчик, никаких самцов у нас нету, и в гости никто не приходит. Такие морозы, такие снега, что обычно я сужу по самцам с округи, потому что их женихов прибегает много, и можно сразу заподозрить что-то, что начало гулять, и значит надо и искать пару. Вот. Ну, в этом году как-то вот не знаю. Ну, буду следить, буду наблюдать, если пойму эту разницу, значит пойдем к жениху. А если не пойму эту разницу, значит будем ждать следующего раза, потому что действительно как-то сложно. Во-первых, она сама пушистая, во-вторых, неспокойная такая, и в-третьих, как-то вот у нее такая специфика, что не совсем понятно. Вот. Такое впечатление, что она круглый год гуляет. Хотя иногда бывает такое, в литературе описывают, но
поживем, увидим, понаблюдаем, пока расстраиваться не будем. Я думаю, что все будет хорошо. Ну и с другой стороны, кто говорит, что хорошо, когда они имеют щенят, когда вот, а кто говорит, что не нужно это все, потому что куча проблем. Но мы бы щенков очень бы хотели, потому что очень любим, особенно маленьких щенков, даже просто банально. Уже сколько друзей, сколько знакомых, все просили от нашей собаки щенка. Вот больно нравится она им и по характеру, и по тому, как несет свою службу, поэтому знакомых много, у них тоже загородные участки. Вот просили, поэтому даже просто банально их потом раздать. Поживем, увидим, посмотрим. Но мы пойдем дальше, смотреть, как у нас дела. Курочек и козочку уже подкормил немножко. Вот они уже, получается, на своих насестах. Уже готовы ко сну. Готовы ко сну. Зимой я их отпускаю, и они рассаживаются по всему курятнику, там, где им удобно. В целом, любые условия, главное, чтобы им было комфортно. И, конечно же, чтобы они не замерзали. Потому что наш курятник-козлятник не утеплен так, как хотелось бы. Ну, ничего. В принципе, пока все хорошо, поэтому я думаю, что в этом году отзимуем, а на следующий год, дай бог, все будет хорошо, что-нибудь придумаем. И эта засранка у нас уже тоже поела. И тоже такая вот шустрая гуляет, бегает. Кстати, провели тест на беременность, и он почему-то показал отрицательный результат, что якобы никакой беременности там и не пахнет. Но с другой стороны, я смотрю, что раздается в боках. Пробовал немножко, вот уже нам почти 3 месяца пробовал пальпировать. Что там, кто-то дергается, бьется. Вроде как мне показалось, что справа что-то есть. Что-то есть. Вот в боках она раздалась, такая довольно-таки широкая, ну и кушает хорошо. Ну, смущает то, что действительно очень активно еще остается, хотя должна уже после всех этих дел-то уже и активность-то свою такую вот сбрасывать. Вот, но она еще как-то вот у нас девчонка девчонкой активная, поэтому посмотрим, кто прав, моя рука или тест, будем изучать все это дело. Дальше буду тоже пальпировать, вот набираться опыта в этой пальпации, смотреть как, чтобы в следующий раз уже понимать, то есть где искать, как оно проявляется. Будет интересно посмотреть результат, был прав тест или рука моя. Поэтому понаблюдаем еще, посмотрим. Вот как-то все равно переживаешь. Ну, с животными так, без переживаний оно и не обходится. И не обходится. Таких маленьких малышей уже приходится с мамкой из родильного отделения уже отсоединять, потому что места не хватает, крольчат очень много, плюс у меня готовятся к акролам уже другие самки, и вот таких маленьких я уже сажу на сеточку. Вот такой экспериментальный вариант, как они там с лапками будут, вроде как пока все хорошо, сеточка у нас 16×48, поэтому вижу все хорошо, никто не застревает, все нормально, поэтому в целом пока наблюдаем, пока все нормально. Вот вынужден был отсадить эту самочку, потому что
уже освободил места для других мамашек, которые сейчас тоже будут кролиться. Вот, поэтому вот эту малышню красоту пришлось уже на сеточку. Немножко получается раньше срока, потому что совсем маленькие, уже пускать на сетку, и они уже только-только совсем малюсенькие такие, а уже пробуют комбикорм. Ну, пока все нормально. Такой первый опыт. Вынужден был так рано. Обычно-то я их держу довольно-таки долго в маточных отсеках. Вот, но тут уже по местам мы опять не помещаемся. Задача опять делать клетки, задача опять расширяться, потому что места опять не хватает. Ну ничего, я думаю, что все должно быть хорошо. Большой плюс, что действительно они больше мамку мучают и уже пробуют есть, поэтому мамка хорошая, она их никуда не гоняет и не... Да вот очень спокойно, поэтому ее я вот так пораньше и позволил себе отсоединить. Будь другая мамка, я думаю, что ничего такого не получилось. Вот, поэтому все индивидуально. Все получается вот в зависимости от ситуации. Поэтому вот таких бутузов-красавцев уже отсоединили. Окролилась еще одна самочка, сейчас покажу. У нас идут все окролы, поэтому вот она потихонечку нарвала много пуха. Вот первоокролка, но на нее очень большие хорошие надежды, потому что если остальные так чуть-чуть нарвали, то это прям вот заботливое. Поэтому вот таких самочек сразу надо брать в хорошем смысле на карандаш и от них оставлять мамок, потому что большая надежда, что они, конечно же, будут выдавать хороших таких вот же самочек заботливых, которые вот очень много, вот она сразу переживает, беспокоится. Так, не будем пугать, чтобы она, конечно же, не тревожила малышей. Вот, я надеюсь, что все будет хорошо. Вот, ну и, конечно же, от нее мы оставим в дальнейшем тоже самочек, потому что вот такая вот заботливая, хорошая мамашка, вот они там прячутся, малыши, маленькие совсем. Вот такие мамашки мне очень нравятся, поэтому надо работать постоянно со своим материалом, оставлять только самых лучших, и, конечно же, тогда и работы, и забот будет, и хлопот гораздо меньше будет.